преклони, Господи, ухо Твое и услыши мя, яко нищий убог есть мас, сохрани душу мою, яко преподобен есть, спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день, возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взял душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилости всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, и вонми глас умоления моего. В день скорби моей я воззвал к Тебе, яко услышал мя иси. Несть подобен Тебе в базех, Господи, несть по делам Твоим. Все языцы и лики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое. Яко вели еси Ты, творя чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей. Да возвеселится сердце мое, боятися имени Твоего. Исповемся Тебе, Господи, Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое век. Яко милость Твоя велия на мне, и избавилась и душу мою от ада преисподнейшего. Боже, законопреступницы, восташа на мя, и сон державный взыскаша душу мою, и не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи, Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый, многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя. Дашь державу Твою от руку Твоему, и спаси сына рабы Твоя. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящие мя и постыдятся. Яко Ты, Господи, помогал ми и утешил мя и си.